Ну, это называется электрический вездеход 0.3 супертягач. Это электрический квадроцикл, который выпускается по моему заказу в Китае. Мощность 3 киловатта, напряжение 60 вольт. Вот этой мощности вполне хватает, чтобы потянуть машину Mitsubishi Outlander третьего поколения, 1,5 тонны полной массы. Вот только что делали сейчас в горочку, он прекрасно его потянул. Отличается от серийного квадроцикла электрического тем, что здесь установлен программируемый контроллер. Это дает дополнительные возможности, такие как увеличение мощности на 20-30%, увеличение тяги. Можно программировать мягкий старт, резкий старт, то есть сделать дополнительные возможности, которые позволяют этот двигатель, но родной контроллер был для этого не способен. Ну, у любого электрического двигателя есть пиковая мощность, которая в 2-3 раза выше, чем номинальная мощность. Если здесь 3 киловатта это номинал, то, соответственно, пиковая до 9 киловатт. Если пересчитать на бензиновый квадроцикл, да, то это получается около 4 лошадиных сил. То есть по меркам бензинового квадроцикла это ну ни о чем вообще. Вот. А это вполне достойный аппарат, который вот только что потянул, я говорю, 1,5 тонны без проблем в горочку. Ну, батареи здесь стоят тяговые, обслуживаемые, малообслуживаемая батарея, 55 ампер-часов, 60 вольт. То есть 5 батарей по 12 вольт. Запас хода хватает где-то до 60 километров, если брать идеальные условия. То есть это вот чисто расчетные данные, которые можно повторить, когда есть сочетание определенных условий. Это 20 градусов температуры воздуха, идеально ровное шоссе и водитель где-то 60 килограмм весом. И средняя скорость 30 км в час. Вот при таких параметрах он реально проедет 60 километров. Ну, для электромобилей уже очень много зарядок. Для электрического квадроцикла зарядка — это любая розетка, которая есть в любом доме и чуть ли не на каждом столбе. Если мы выезжаем куда-то в лес, мы несколько лет выезжали на природу, нас приглашали на экофестивали, мы брали с собой бензогенератор. Вот. И днем катаемся, на ночь ставим на зарядку от бензогенератора. То же самое можно на рыбалке, на охоте. Мы можем поставить бензогенератор прямо сюда, встроенный, и будет почти Toyota Prius. То есть это квадроцикл будет ехать от своих батарей, а генератор будет заряжать батареи. То есть полностью ехать на генераторе будет нельзя, но генератор увеличит пробег на родных батареях. Вот у этого квадроцикла скорость 45-50 км в час. Но в принципе скорость зависит от мощности двигателя. И вот здесь мощность 3 киловатта не случайно, потому что 3 киловатта вполне хватает для обычных работ, которые делаются на квадроцикле. То есть хорошо покататься, сделать какую-то работу, потянуть прицеп, груз, вот, получить удовольствие от бесшумного катания. И для России есть законодательные ограничения по мощности. До 4 киловатт включительно не нужна регистрация. Соответственно, эту технику не нужно регистрировать ни в ГИБДД, ни в Ростехнадзоре. То есть она приравнивается к обычному велосипеду, который не нужно регистрировать. Он еще и очень экономичен. Если пересчитать затраты на прохождение 100 километров, вот как обычно считается, расход на 100 километров по бензиновой технике, то здесь получается при стоимости электроэнергии 3,5 рубля за киловатт, мы считали, будет около 9 рублей на 50 километров. Соответственно, будет 18 рублей на 100 километров. Вот. То есть, если пересчитать все затраты на эксплуатацию, даже с заменой свинцовых батарей, когда придет такая необходимость, то в среднем получается где-то выигрыш в 2 раза по сравнению с бензиновой техникой. То есть электрический квадроцикл при выполнении той же работы, что бензиновый, будет экономичнее в 2 раза. Ну, размер стандартный, то есть это он сделан на базе утилитарного квадроцикла 250-300 кубов, то есть это где-то 1,90 м длина у него и 1,10 м, 1,20 м ширина. То есть таких размеров вполне хватает для того, чтобы 2 человека
могли на нем спокойно уместиться и кататься. Конечно, его нельзя назвать внедорожником в полноценном смысле этого слова. Мы его назвали внедорожник, потому что для электрических транспортных средств, да, то есть это квадроцикл, который имеет хорошую зубастую резину и достаточную мощность для того, чтобы преодолеть легкую грязь, снег, вот, легкое бездорожье. То есть он предназначен, конечно, для легкого бездорожья. То есть полноценное внедорожье для него противопоказано, скажем так. Но все развивается, и если поставить сюда литиевые батареи, то есть увеличить запас хода и, соответственно, можно поставить более мощный двигатель, который будет еще интереснее и еще зубастее. То есть даже с этим двигателем 3 киловатта, вот я говорю, 4 лошадиные силы, да, то есть он стартует с поворотом колес. Здесь полноценная светотехника, квадроцикл оборудован всеми приборами, которые есть у обычного транспортного средства. Это ближний и дальний свет, поворотники и стоп-сигналы. То есть полностью вся светотехника, которая есть на обычном автомобиле. Так как он экологичен, бесшумен, очень прост в обслуживании, заряжается от домашней розетки, то он может пригодиться любому человеку, кто любит природу, кто отдыхает на природе или делает какие-то дела на природе. То есть это и охотники, и рыбаки, и дачники. Это и возможности для коммунальных служб, обслуживания парков, эко-отелей каких-то. Для охраны коттеджных поселков есть много мест, где люди не хотят, чтобы их обслуживали на бензиновой технике. Вот такая техника вполне пригодится. Закрытые помещения, кстати, цирки, зоопарки, театры, то есть там, где нужно перевозить какие-то декорации, то есть он вполне пригодится. Как итог, что это замечательная техника, про которую еще очень мало знают. Она только появляется не только в России, а вообще в мире. Про электромобили известно очень много, а электроквадроциклы, они только-только появляются на рынках. Поэтому здесь предлагаю всем заинтересованным звонить, приезжать, смотреть, тестировать и приобретать такую технику. Техника очень интересная.